холодный дождь обещают. Георгий Чичерин пришвартовывается к нам. Чайки уже летают, попрошайничают. Фото эксклюзив с Георгием Чичериным. Да, чайки кричат, хотят. Вдруг кто что подкинет чайкам. Ну вот, нет, еще не так на самом деле холодно, вполне нормально. Дождя бы не было и было бы вообще замечательно. Но все дни у нас была отличная погода, солнечная, а сегодня была тренажерка. Зарядка. У них даже желающих на зарядку много. У нас приходит 1 человек, все спят. Вот это зона ресепшена. Так, медицинский кабинет. Спа-центр. Вот тренажерный зал. Вот тренажерный зал. Вот тренажерный зал. Значит, тут 1, 2, 3, 4, 5 как минимум тренажеров. Вот еще 6-й. Есть разного веса гантели. Есть водичка, есть полотенце. Вот. Ну и спа-центр, соответственно. Здесь гимнастические тоже шары. Сейчас я включу свет. Коврики. Ну все, тоже есть шары, мячи для йоги, коврики гимнастические, телевизор, зеркало. Всем привет. Массаж, салон красоты бьюти. Ну, массажный, все. Рабочие комнаты. Спа-центр есть для... Нет, есть тут массажный, есть салон красоты. Все есть. Это зона рецепции. Так, что-то надо. 213. Доброе утро. 415. Пожалуйста, у вас 3-я группа. После обеда, после экскурсии не забудьте сдать, у нас поменяется группа после обеда. Сейчас 3. Спасибо. Короче, с нашего теплохода «Маленький принц» созвездие. Доброе утро. Так, «Маленький принц». Теперь еще один кораблик. Так, вот теперь на улице скалистый берег. Здравствуйте. Так, это Игорь Стравинский, да, он с нами уже стоял. А вот 2 маленьких. Вот, видимо, на этих мы поедем. Да? На этих, наверное, да, 25 минут. Доброе утро! Мы сегодня пришвартовались на Валаам. Поедет экскурсия. На экскурсию мы поедем вот на этих маленьких 2 корабликах. Вот таких вот корабликах. Серебряный Афон, Валаам. Мы поедем к центральному скитам.
Доброе утро. Здесь сейчас остров, который так ревниво охраняет коварная Ладога. Не всегда напускает сюда путешественников и не всегда выпускает их. Но вот сегодня очень благоприятный день для знакомства с этим удивительным островом. Остров уникален, в мире больше нет острова, который находился бы на столь большом удалении от берегов озера до ближайшего крупного административного центра города Сартовала на северном побережье Ладоги 42 километра, ну а до Петербурга 227. И мы с вами сейчас отошли от берега самого большого острова Валамского архипелага. Это остров Валаам. В правые окна мы видим его скалистые берега. Площадь его 28 квадратных километров. И он окружен своеобразным ожерельем из маленьких островов, число которых около 50. В этом году их намного меньше, потому что уровень воды в Ладоге резко поднялся. И площадь всего архипелага 36 квадратных километров. В левые окна вы видите 3 маленьких острова: Никоновский, Овсяный и Ржаной, которые и образуют эту удобную для приема больших теплоходов большую Никоновскую бухту. Глубина ее около 30 метров. Ну и такие огромные теплоходы, как ваш Мустай Карим, здесь чувствуют себя очень комфортно. Бывают дни, когда до 6 теплоходов швартуются вот так по борту. На каждом 200-300 человек. Конечно, Валаам испытывает большую нагрузку. Монастырь очень древний. Настолько древний, что даже нельзя сказать, когда он точно был основан. Потеряно житие основателей монастыря, преподобных Сергия Германа, утрачено в пожарищах. Ведь монастырь очень часто разорялся шведами. Ну, в обители принята такая традиция, что основан он либо в конце X, либо в XI веке. На берегу нас встретит самая старая здесь постройка, часовенка в честь Благовещения Пресвятой Богородицы. Она хорошо помнит саровского старца Назария, духовного возобновителя Валаамской обители в конце XVIII века. Ну вот, наше короткое путешествие водное уже завершается. Пожалуйста, пока оставайтесь на своих местах. Идет очень ответственный момент швартовки. Нас пригласят к выходу. Мы сейчас будем ждать второй кораблик, потому что группы все перемешаны. Соберемся по номерам групп, и вам будет предложена пешеходная экскурсия по центральной усадьбе Валаамского монастыря. Мы прибыли на Валаам, центральный остров, где Спасо-Преображенский собор. И сейчас идем наверх к Спасо-Преображенскому собору. Видим сад. Сначала. Ребятки, у нас дождевики же, да? И, кстати, у нас есть как древнейший яблони этого сада. Зона рискованно, все летели. Проходите, пожалуйста. Более 120 лет яблони, она плодоносит. Камень на острове Габри-Диоу Бас, что ли. Не запомнишь. Все камень черный. Дождик немножко накрапывает. Лестница к стенам монастыря. Ступеньки сделаны руками братьев. Груди аббаса. Скрепки железные. Привет.
Центральный собор уже виднеется. Лаванда. Спас-Преображенский собор и часовенка. И простите, воду из лодки. Таким вот простым половником, простым жестом запомнился Александр Владимирович. Он настолько получил именно утешение, приехал сюда помолиться, увидел Варламское братство, и такая плотная связь, он уже всегда посылал. Впереди здание называется «Зимняя гостиница». Варламская обитель. Я не буду ее носить. Женщины, которые у нас находят платочки, потому что там Свято-Преображенский собор. Вау. Икона, которые молятся за онкологических больных и преподнесение. Верхний храм Варламского монастыря Преображенского, Свято-Преображенского собора. Это верхний храм, и здесь расписан. А нижний храм пострадал, и его не стали восстанавливать.
Эта икона не реставрировали, оставили ее нетронутой. Так, причудный остров Валаам. Здесь такие картины разного сезона года. А это патриарх Кирилл. Это Свято-Преображенский собор. Вот так выглядит бухта, в которую мы зашли, на этот центральный. У нас сегодня дождь немножко. Ну ничего, зонтики есть. Мы же путешественники. Там дождь не страшен. А вот хор, который нам поет. Даже все лица знакомые, поскольку я уже 3-й раз здесь. Такая красота карельская. А вот патриарх Кирилл. И мы выходим. Дальше. Посмотреть красоту.
Свято-Преображенский собор на Валааме. Так, и мы отправляемся в обратный путь на наш теплоход с Валаама, с центрального. Беседка такая красивая. А это Свято-Преображенский собор. Святое место паломничества. Много святых икон, чудодейственных много икон. Люди приезжают со всех краев, паломническое. Туман. Какой туман красивый. Остров Валаам, самый большой остров. Когда приезжают к нам сибиряки, Пихта сибирская. в Сибири, они, конечно, говорят, что нашим пихтам здесь очень плохо, потому что Сибирь пихта по-другому. Главная монастырская дорога. Здесь, так как был Никоновский укрепрайон и форт, который Скит закрыт для посещения паломников и всех остальных. Разрешено посещение только один раз в августе, в день Пресвятой Богородицы явления. озеро достаточно глубокое. Малое Никоновское озеро, которое входит в число 11 озер, оставшихся с ледникового периода. Я не понял, в чем заключается, собственно, этот Валаамский феномен? Что на такой маленькой площади сосредоточено огромное количество ландшафтов. То есть для 28 квадратных километров очень разнообразная природа, и как озерная, да, уникальная, так и сам растительный мир, если не попробую ваше внимание на это обратить. Снимают показания, они видят, что это показатели такие, какие нет старения. Скажи показатели. Это особый показатель, я назвала некоторые из них уровень Палаповского щита и русской платформы. Произошел выход магмы на поверхность. Образовалось такое интрузивное тело, которое тянется с запада на восток по всему дну Ладожского озера. И вот эта вот интрузия, в переводе означает выдохнутая, вершиной которой является Валаамский лес, представляет собой остров Валаам. Да? То есть мы с вами сегодня гуляем по вершине вот этого интрузивного тела, камни, которое выдохнулось магма на поверхности, застыла. А также на формирование ландшафтов и формирование породы влияло ледник, ранее которого последний было зафиксировано 15 тысяч лет назад. Ледник был такой мощный, что его толщина составляла 2 километра. То есть представьте себе, 2000 метров толщиной давит на поверхность земной коры, да, большой своей массой. И вот представляете, такое таяние, да, еще называлось, что ледник как будто бы ползет. И поэтому береговая линия нашего архипелага, она очень извилистая. Кстати, да, береговая линия очень. Какой воздух, какая тишина. Красота.
происходит осина, береза и рябина. В небольшом количестве еще мы видим, можем видеть листву часовни, которые мы с вами сегодня делали автомат. Это все деревья, продуктивно привезенные сюда, но они были привезены с одной стороны для того, чтобы разнообразить ландшафты, да, валаамской природы. А с другой стороны, мы можем понять, хорошо ли растет валаамского архипелага, потому что действительно для нее эти условия оказались благоприятными. Она самотелом теперь размножается и Птички поют. Участвовать в ее таком, скажем так, разнообразии. Вообще Монастырь был твердым покровителем и пытался и духовную жизнь братьев, и жизнь какого-то такого устройства монастыря вывести на такой уровень, чтобы самое главное, от чего страдает, это он страдает от ветров. Самый главный такой. Такая красота, скалистый берег. И озеро, туман. Пойдем уже в обратный путь, да? Развалины советского времени на Валаамском острове. Вот мы на Валаам и будем сейчас отчаливать. Такой туман. Стоит наш корабль. Теплоход рядом стоит еще один. Но мы его выше, конечно. А тоже водоход. И с этой стороны два корабля. Два кораблика стоит. И наша солнечная палуба сегодня дождливая палуба. Мы отчалим сейчас от Валаам и держим путь на Петербург. И завтра на Кронштадт. Вот такой Валаам, красивая природа, лес. Но немножко сегодня было дождливо. Уважаемые гости, добрый вечер. Сегодня у нас еще один повод с вами встретиться, он немного грустный. Завтра заканчивается наш с вами круиз. За время нашего круиза мы смогли посетить экскурсионную программу, остановки на Ладожском и Онежском озерах. За это время в общей сложности мы прошли 1295 километров и 4 раза провели шлюзование. Сейчас в круизе у нас 275 гостей, при этом обслуживающий персонал на судне 141 человек.
Ну что ж, а сейчас мы предлагаем вооружиться теми напитками, которые вы предпочитаете, потому что сейчас у нас будет традиционный тост от капитана нашего теплохода. Самый главный вопрос. Круиз вам понравился? Да! Спасибо. А сейчас традиционный тост за здоровье. Ну что ж, будем здоровы! А сейчас давайте отпустим руководство теплохода на их рабочие места, потому что вахта идет, дел много. Уважаемые друзья, мы всем желаем теплого, солнечного лета, яркого, на богатые, интересные, авантюрные события. Путешествуйте, и будет вам счастье! Это ресторан. И у нас ужин капитанский. У нас сегодня капитанский заключительный ужин. И мы заканчиваем наш круиз. Завтра у нас Кронштадт, Петербург, Кронштадт и вперед домой. А здесь детская комната, да? Прикольно. Детские комнаты, 201. Играют в компьютерные игры. Вот у него сразу атака. А, нормально, с детьми, да? А нормально, футбол гоняешь. Слушай, нам вчера не понравилась эта мафия. Мы детей исключаем. Либо мы уйдем на дискотеку. Замечательные виды. Замечательные виды из окна. Чайки нас сопровождают корабль. А здесь это корма уже и просто замечательное солнце, закат. Бар Башкирии. Вон очень красиво. Здорово играете. Так, здесь сувенирный магазин, мех, натуральные меха, кожа. Так, лифт на корме. Так, мы на корме. Это лифт на корме. А на ресепшене лифт красивый, он обзорный, он стеклянный. Здесь лифт обычный на 8 персон. Поднимаюсь на 4-й этаж, а 5-я открытая палуба, на нее лифт не ходит, на нее открытая лестница. Добрый вечер. Так, вот на солнечную палубу. Чайки сопровождают корабль. Можно, да, пройти? Наверх? Да, наверх. Спасибо. Ой, какой ветер сегодня. Короче, мы идем на солнечную палубу. Здесь народ гуляет. Вот они, чайки. Ой, платье задирает. Чайки сопровождают закат красивый.
красивый. Солнышко садится. Ну, конечно, тут ветер и дождь. Сложили все. А зато мы в открытом озере. Ты видишь, что берегов не видно, открытое озеро. Сегодня у нас Ладожское озеро. Халаты выдаются белые на корабле. Еще плюс пледы. Вот у меня сейчас покажу плед. Вот эти пледы. Это тоже вечер, закат. И солнышко садится. Конференц. Здесь тоже красивый вид. Вот так по утрам проводится зарядка. Такой шикарный вид. Шикарный вид. И опять чайки. Там корабль идет. Так, это конференц. Зал. Здесь кофе-станция. Кофе-станция работает круглосуточно. Чай, сахар. Новый день начинается на земле, ветром судьбы листаются. Помним все и победу священную, подарившую мирную мару. Навсегда это Ну а сейчас мы всех приглашаем либо же здесь остаться поиграть в мафию, если есть желание, либо же спуститься в фильмную библиотеку. Там у нас продолжится все диско. Белый бульвар по воскресным площадям. Ты идешь с такой девчонкой, что не верится глазам. И на всех друзей вопросы говоришь с улыбкой ты. Кто сказал, что невозможно дотянуться до звезды? И девушки как звезды, что светят в небе до утра. В одну из них легко и просто влюбиться раз и навсегда. Но если ты обычный парень, тебе не светят никогда. Такие девушки как звезды, такие звезды как она. Такие девушки как звезды, такие звезды как она. Девушки как звезды, звезды как она.
Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Manda tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Manda tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Manda tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosa buena. Manda tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Что ж, такие красивые движения. Думали перейти немножко на молодежную музыку, но специально для танцующих